Фанатики. Фанатики, вас следом кто-то бросит, смеясь покрутит пальцем у виска. Фанатики, сказавши так, не спросят, чем вера во Христа нам дорога. Не спросят нас, смеющиеся люди, вы верите в Иисуса, почему? Не спросят, почему Иисуса любим и для чего всю жизнь мы отдали Ему. Не спросят нас, чему грешить не стали, и песни почему не те поем, и для чего мы Библию читаем, и почему не так, как все живем. Не спросят нас, а мы ответить рады на все зачем и как и почему. Да, без Христа нам ничего не надо. Во тьме мы жили, Он просеял тьму. Мы обрели покой уставшим душам. Мы поняли, что счастье с Богом жить. Как дети стали Господу послушны и пожелали лишь Ему служить. Помлекло пред Иисусом все земное. Комфорт, богатство, слава, красота. Иисуса имя самое родное. Мы счастливы, что верим во Христа. Христа нам заменить никто не сможет. Другого имени под небом нет. Христос теперь для нас всего дороже. В нем нам сияет благодать и свет. Аминь.